Всем привет и добро пожаловать на мой канал. Сегодняшнее видео будет не совсем обычное. Будет мотивация на уборку с элементами ASMR. Я давно уже хотела снять видео подобного плана, но все никак не решалась, так как такая озвучка, она требует определенного стиля и в видео. Честно, иногда хочется очень разнообразить свой контент и внести какую-то свежую нотку в видео. Мне показалась такая идея очень интересной, и, возможно, иногда я буду снимать такие видео для того, чтобы немного разгрузить себя. Тем более, что мне нравится такая озвучка. Мне говорить шепотом намного проще, чем говорить во весь звук. Такое ощущение, как будто у меня есть время на подумать и собраться с мыслями. Очень странное ощущение. Я буду вам очень благодарна, если вы напишите свое мнение и скажете, нравится вам или же нет такой формат видео. Сегодняшнее видео будет посвящено утренней рутине, которая помогает мне поддерживать чистоту и в порядок в доме. Выполняя такие рутинные дела, как застелить постель, протереть пыль и убрать все лишнее с поверхности, помогает разгрузить вторую часть дня и дать время на занятия какими-то другими делами. Хочу вас познакомить со своим новым помощником. Это новый пылесос, который я выбирала по определенным критериям. Самое важное для меня было это то, чтобы он работал тихо. Также меня просто покорил его белый цвет. Этот цвет ассоциируется у меня с чистотой. Я выбирала так, чтобы была очень удобная и скользящая щетка. Также у него имеются насадки. И обычный такой, знаете, стандартный набор насадок. Но мне очень понравилась вот эта маленькая щеточка, благодаря которой можно убирать в ящичках. У нее такая жесткая и очень густая щетина. И также у него очень подвижный гибкий шланг, что делает его довольно маневренным. У него очень мягкий и приятный звук, что для меня очень важно, так как я часто убираюсь вечером, когда дети уже ложатся спать. Поэтому звук для меня был очень важен. Обязательно на ежедневной основе у меня это постирка белья. С тех пор, как дети стали ходить в садик, стирки стало больше, и я стала задумываться о новом помощнике. Это сушильная машина. Обязательно навожу порядок в зоне мокрой точки. После того, как все сделали свои утренние дела, помылись, обязательно хочу протереть все это, чтобы не осталось никаких потеков и капелек.
сначала я буду загружать посудомоечную машину. Я очень часто мою раковину на кухне, несколько раз в день, потому что на кухне я провожу много времени, соответственно, много пользуюсь посудой и всем остальным. Поэтому раковину я часто мою, люблю наводить в ней чистоту. И обязательно после того, как помою, протираю, чтобы тоже не оставалось никаких капелек. Вот и все, в доме снова чистота и порядок. Также давайте приготовим сегодня с вами обед. На обед у нас сегодня будет очень вкусная, сочная рыба. Для этого я беру филе рыбы, лук и морковь. Также нам понадобится для соуса сметана или сливки, майонез и приправы. Лук я нарезаю полукольцами. Потом нарезаю филе небольшими кусочками. Теперь все отправляем слоями на противень. Сначала я кладу лук, потом морковь, натертую на крупной терке, и верхним слоем выкладываю рыбку. Если рыба не вмещается первым слоем, то ее можно разместить и вторым тоже. Теперь готовим соус. Я взяла сливки и майонез. Также можно добавить туда сметаны. Все это хорошо перемешиваем и добавляем приправы. Соль, перец. А теперь заливаем все это рыбкой. В конце посыпаю все сыром. И все. Рыбка, можно сказать, готова для того, чтобы запекаться. Посмотрите, какая красота получается. Рыба получается очень вкусной, сочной. Такой рыбе хорошо подойдет